Всем привет! Тут Вадим Гонта придумал вечный двигатель. Вот лицо этого создателя. Расскажите, как вы это придумали? Все очень просто. Всунул, капнул и ушел. А если серьезно, как вы додумались до такой идеи? Гениально. Ну, мне приснилось она. Вот вы видите, типа Powerbank заряжает компьютер, а Powerbank заряжает от компьютера. Это и есть вечный двигатель. Как мы до этого раньше не додумывались? Все, я пошел патентовать это в патентное бюро нашего города, и вот этот вот человек скоро заработает 9 миллионов гривен. Э, Ну, потому что наши в Украине платят гривнами. Так а ты в Америку це покажи. Не, я покажу сначала в Украину. Короче, всем пока. Это был звит вечного двигателя.